С самого начала? Да. Смотрите, для запуска станции нужно будет залить в шланг топлива, поднять его вверх и запустить станцию, чтобы в двигатель попала солярка. Если вдруг это не поможет, то со стороны выхода нужно будет открутить вот эти вот два болтика, отодвинуть в сторону. И пальцем вон там вот... Видно хорошо. Да, есть вон там вот крест такой на пружиночке. Его нужно будет понажимать. Это байпасный клапаночек. В общем, он контролирует давление вот здесь вот в камере с топливом. Если он чуть-чуть где-то в сторону сдвинулся, то топливо здесь вращается, в объемник не идет. То есть в обратную сторону он уходит. Нужно его поставить на место, и тогда все будет хорошо.